18 травня міська оперативна нарада розпочалась із урочистого вручення сертифікату на міську щорічну стипендію за особисті досягнення в спорті. Наприкінці 2014 року рішенням Жовтоводської міської ради було затверджено положення. Положення передбачає разову виплату стипендії дитині переможцю та спеціалісту, що виховав спортсмена. У лютому 2015 року за поданням конкурсної комісії Жортовоцькою міською радою визначено переможців. Тож дозвольте запросити на сцену перехрест Анастасію Сергіївну, неодноразову чемпіонку України по самбу, чемпіона Європи по суму, багаторазового чемпіона області та міських змагань та її тренера, майстра спорту з боротьби Дурньова Миколу Вікторовича для вручення міським головою сертифікату на призначення у 2015 році міської щорічної стипендії за особисті видатні досягнення в спорті. За останній тиждень криміногенна ситуація в місті була стабільною. Резонансні та тяжкі злочини відсутні. В маї це вже, виходить, три тижні підряд. Сотрудники Житовосського городського відділу займалися в основному охраною громадського порядку на всіх масових мероприятиях, які проводилися в місті, скажімо так на сьогоднішній день по всім майським праздникам, по всім от спортивним середам. нарушение общественного порядка не допущено. Кроме этого, ряд сотрудников еще вот на 9 мая ездили и в Днепропетровск, там оказывали помощь в охране общественного порядка. Скажем так, ну, слава Богу, все хорошо закончилось. То, что касается Житомирского городского отдела, значит, за прошлую неделю у нас зарегистрировано 141 заявление и сообщение из них кражи преобладают. Это 12 штук, 2 мошенничества, 4 факта телесных повреждений, незаконное заводение скутером, три факта хранения наркотиков, 14 внезапной смерти, 9 семейных скандалов, мелкое хулиганство 8 штук, кража в мелких размерах тоже 8 штук, 11 распития спиртных напоев, напитков в общественных местах, 8 фактов курения в запрещенных местах и 1 факт мелкого хулиганства. Которую это. значить основна маса этих протоколів это і курение, і распитие спиртных напитков. Це вот бульвар по улице Петровського і парк, который почав час строївся і открився кработки на завтра стоянка. Найближчим часом планується рейди працівників міліції щодо несанкціонованої торгівлі з співробітниками спілкування, торговим відділом, дім дете завтрашне з поспісляточні дням мероприятия, будуть думаю, дому какби. Спочатку відділ профілактики, а потім вже з результатами, з наказаннями, з протоколами. Комунальне підприємство тепломережа веде роботи з підготовки до наступного опалювального сезону вирізано плановому графіку. Підготовлені водогрейні котли ПТВМ 100. Зараз займаємося насосним оборудованням, електричною частиною патец, почали ремонти. тепловых сетей по городу. К сожалению, в связи с тем, что нет маленького экскаватора, сами городские сети немного откладываются, занимаемся магистральными сетями. В частности, в районе Южного радиозавода будем менять порядка 30 метров аварийный участок обратного трубопровода диаметром 600 мм. По финансовому положению предприятия довольно тяжелое, хотя прошли сезон хорошо. На прошлой неделе был селектор из совещания области по итогам прошлого отопительного сезона. Желтые воды заняли третье место по области по расчетам за газ с 91%, впереди нас Днепропетровск 101%, Новосковск, Новомосковск 97%. Остальные города хуже нас, но это, конечно, вызвано в первую очередь действием распредсчетов из-за которых предприятие не смогло закупить определенные материальные ресурсы для подготовки и для проведения работ подготовительных этим летом. Не смогли рассчитаться, опять же, по кредиту, что привело к тому, что вынуждены были отправить больше половины предприятия на биржу, чтобы люди получали деньги летом. Но, опять же, с одной стороны, ладно, хорошо, государство возьмет на себя заботу по выплате заработной платы. В межотопительный сезон на предприятии потеряла трудовые ресурсы, не имеет материалов и, соответственно, не будет такой хорошей подготовки этим летом, как проводили в прошлые годы. На текущий момент те люди, которые остались, работают на четырехдневке. Выплаты заработной платы на текущий момент долго нету, но имеется порядка 500 тысяч невыплаченные заработные платы за апрель и с текущими платежами, которые сейчас идут, и с тем распредсчетом, на котором, по которому 60% уходит в адрес НАК на Нафтогаза Украины, конечно, очень остро стоит вопрос выплаты заработной платы и, возможно, возникновение задолженности. Постучусь, чтобы ее не было. Поэтому прошу прежде всего тех людей, которые имеют задолженность, а я уже говорил, у нас порядка 80% людей все-таки оплачивают своевременно услуги предприятия, ну, своевременно, скажем так, до начала следующего отопительного сезона полностью рассчитывается. Прошу не задерживаться этим вопросом и проплачивать данные деньги на счета предприятия. Если можно, еще один вопрос, поступил обращение зрителя города, полилили не буду, в принципе, вопрос по всем. Всех интересует, наверное, сейчас идет промывка отопительных систем внутридомовых, и люди спрашивают, откуда берется отложение в тепловых сетях, в батареях конкретно. Звитка берется муляка в наших системах упала. Поясняю. Муляка это фактически это не мусор, который попадает в ваши дома, Там стец, котлов. У нас серьезная система химводоочистки, стоят фильтра, которые буквально там фильтруют до 0,00 какого-то там миллиметра нашу сетевую воду. Это муляка, это продукты жизнедеятельности бактерий, которые размножаются в батареях. Температура в батареях 50-60 градусов. Это оптимальная среда для развития микроорганизмов. И эта муляка есть продукты жизнедеятельности этих микроорганизмов. Для того, чтобы было всем понятно, это не ноу-хау теплосети, ничего, это было известно уже десятилетия. Я просто удивляюсь, почему некоторые люди этого не знают. Есть ГОСТы, по которым определяется, во-первых, периодичность промывки систем, она должна проводиться ежегодно полностью, вся промывка постоянная всей системы отопления внутридомовых систем, у нас, к сожалению, она не проводится так часто. Это раз. И второе, есть нормативы по сроку замены. У нас в городе была до последнего времени открытая система водоразбора. В открытых системах водоразбора внутридомовые системы меняются, вместе с батареей меняются раз в 18 лет. Это норматив. При закрытой системе батареи меняются раз в 30 лет. Батареи являются собственностью владельцев приватизированных квартир, Пожалуйста, следите за своей собственностью. Батареи, так же как и машины, их нужно периодически промывать, очищать и периодически также менять. Коммунальное предприятие Жовтоводский водоканал работает в штатном режиме. Водозабеспечения и водовідведення всех категорий абонентов здійснюється в полном обсязі. На сегодняшний день работает государственное предприятие, значит, канал Днепр-Ингулец с 18.03 мы пропускаем через свои гидротехнические сооружения объем воды на Карачудовское водохранилище в объеме 11 кубических метров в секунду. За этот период пропущено 81,8 миллионов кубов. Значит, ну и кроме этого, 16.05 по техническим причинам данный водоканал, данный канал государственный остановился на несколько часов. По техническим причинам, значит, и после чего был успешно запущен. И на сегодняшний день пропуск воды осуществляется в плановом режиме. Задолженность по электроэнергии была на 1.05 4 миллиона двести двадцать шесть тысяч с, к счастью, будем так говорить. Наконец-то прошли зачеты по постановлению Кабинета министра номер 20 по схеме государственной, по погашению перед предприятиями коммунальной сферы значит, задолженности по льготам и субсидиям населения. Поэтому у нас прошли три пакета документов, и мы погасили задолженность по электроэнергии на сумму 2 миллиона 100 тысяч. Это 7.05 и 12.05 прошли такие зачеты. Пакет документов по апрельским льготам и субсидиям находится в казначействе Украины, полностью оформлен. Ждем финансирования на сумму 133,3 тысячи гривен. Оплата за потребленный природный газ 100%, заработная плата на предприятие выплачена. Задолженность по налоговым обязательствам составляет 4 миллиона 543 тысячи. По налогу на прибыль обращаемся к Депутатскому областному совету за финансовой помощью обещают, но пока не дали. Значит, по налогу на добавленную стоимость оформляем рассрочки. Спасибо вам, Василий Ильич, за помощь. Значит, на сегодняшний день пока руковод... новое руководство Верхнеднепровской фискальной службы значит, здесь было у нас в городе, мы переговоры вели, ну и на сегодняшний день вроде бы взаимопонимание есть. Сейчас по апрельской декларации готовим пакет документов, будем обращаться по следующей рассрочке по данному оплате данных налогов. Ну, кроме этого, осуществляем покос трав в санитарных зонах суворого режима, которых у нас достаточно на наших объектах водоснабжения и водоотведения. Происходит полностью стоп кондиционных, речку желтых что это делается. Я имею в виду э, И водоснабжение, и объекты водоснабжения и водоотведения находятся на балансе государственного предприятия «Совхоз Желтореченский». На сегодняшний день Желтоводский водоканал и объекты никакого отношения не имеет, хотя э, при этом Значит, осуществляет полностью водоснабжение данного населенного пункта со своих сетей через сети данного э, государственного предприятия. Что касается канализационных сетей и объектов, та информация, которая у меня есть, то на сегодняшний день канализационная насосная станция в данном населенном пункте не работает вообще, потому что разграблена кем, я не знаю. Вот, значит, там даже отсутствует насосное оборудование. Поэтому все эти стоки, предварительно по той информации, которая у меня есть, значит, они выливаются на рельеф. И за это ответственное руководство государственного предприятия и то министерство, которому они подчиняются. Ситуация такая, то есть, ну, никто чужой не ходит и никто чужой не ворует, скажем так. Вот э, насосная станция, то есть, э, работала, потом они остановили ее. Потом, значит, э, прочистили, э, значит, подготовили к работе, но кто-то случайно украл э, пролет кабелей, э, которые шли на канализационный насос. Но не пришел дядя со стороны, это только свои могут сделать. Пока нашли кабели, пока восстановили, э, но ну, украли электродвигатель от насоса. Ну, к великому сожалению, значит, этот, этот электродвигатель украл последний работник этой канализационной станции. Подняли мы это самое всех на ноги, значит, нашли, да, признался, украл, вернул деньги господину Львову, то есть на сегодняшний день директору совхоза. Мы, в частности, Милюшка занимался, подобрали электродвигателя, адреса, телефоны. Пожалуйста, родной, купи, поставь, пускай работает. Протянулось время, деньги неизвестно куда делись, электродвигатель не купили. Когда уже начал канализация выливаться на рельеф, я собирал комиссию по чрезвычайным ситуациям. Мы выезжали на место, брали телестудию, значит, смотрели это все дело. На, тот момент уже, кроме электродвигателя, уже и насос разобрали на КНС. От себя значит, мы порасписывали все письма. Министерство экологии, прокуратуру и так далее, в этот самый, значит, руководство э, э, и совхоза, санатором, значит, и, ну кому такого уже не писали. В принципе, ВОЗ и ныне там. Но я уже еще раз повторяю сказать, не приходит туда чужой. Этим занимаются только свои. И всю ответственность полную несет руководство совхоза. Что можем, то делаем.